Здравствуйте! Сегодня мы поговорим о том, зачем нужно защищать от износа узлы трансмиссии. Узлы трансмиссии, так же как и двигатель, изнашиваются. Первые причины возможной неисправности это можно определить визуально. То есть на мосту не должно быть подтеков масла. Это в первую очередь. Если наблюдаются какие-то потеки масла, значит уже проблема существует. Гул в редукторах и механических коробках переключения передач – проблема довольно распространенная. При движении автомобиля, если проблема есть с редуктором, возникают посторонние шумы, вибрация и гул. Связана она, как правило, с увеличенными зазорами между пятнами контакта зубьев шестерен или других рабочих поверхностей. Редуктор ведущего моста – очень сложная деталь, которая имеет много запчастей шестерен, которые должны быть хорошо смазаны. Этот редуктор должен быть качественно отрегулирован, и при необходимости, если этот редуктор имеет повышенное трение, то есть блокировку, должен иметь особые присадки. Увеличенные зазоры могут быть как результатом износа, так и заводским дефектом. Как же бороться с этой проблемой? Конечно, можно просто заменить детали, но гарантии, что вы купите качественный, нет. А что же может произойти, если вообще вовремя не менять масло в редукторе и не обслуживать его? Необходимо обслуживать редуктор, то есть регулярно при замене масла производится при техническом обслуживании, то есть по пробегу автомобиля. Если это не соблюдать, то есть происходит или утечка где-то масла, можно это просто не заметить уровень который должен быть. Машина может встать, может просто заклинить подшипники. Это при отсутствии масла. Хотя этого может и не потребоваться, если применить защитно-восстановительные составы, о которых мы начали рассказ в предыдущих передачах. Ведь существуют специальные защитно-восстановительные составы для узлов трансмиссии. Компания «Моторесурс» производит защитно-восстановительный состав для редукторов и МКПП. Это препарат, который предназначен для защиты от износа и восстановления параметров механических коробок переключения передач, редукторов и раздаточных коробок. Попадая в масло, он так же, как и состав для двигателя, создает на трущихся поверхностях защитно-восстановительное покрытие, которое уменьшает зазоры на изношенных деталях, уменьшает их вибрацию, биение, снижает шумы, а также, имея очень низкий коэффициент трения, хорошо увеличивает накат автомобиля, что, естественно, отражается на снижении расхода топлива.